Сәлем алейкум, урметлі сeyirciler. Акшам шәріфлеріңіз хайырлы олсын. Милли телеканалының эфирінде ачықлав программасы ве студияда мен Левиза Сейдбелялова. Невбеттеки ярым саат девамында невбеттеки ачық субъектны дихатынызға тақдим етмеге біз енді азырмыз. Спорт ве хайриелік бұл ақында біз бүгін сөз үрсетечекміз. Әрбір мескен ерге спорт салоны бүгін программамыздың мевзусы ве анлағаныңыз кебі студиямыздың бүгінгі мұсафыры Русия Федерация Девлет Думасының мебусы Руслан Бальбек. Руслан Бей, салям алейкум, хош келдіңіз. Алейкум салям. Рады вас видеть в нашей студии. 2018 год президентом России объявлен годом волонтеров и добровольцев. И как никогда мы понимаем, что сейчас актуальна тема благотворительных акций, благотворительных мероприятий. Вы очень большое внимание уделяете именно такого рода мероприятиям. К примеру, вот акция «Спортзал в каждый населенный пункт» достаточно успешно себя зарекомендовала в Крыму. Совсем недавно, буквально на прошлой неделе, был открыт очередной спортзал в Симферополе, в микрорайоне Каменка. Но давайте вспомним, Руслан Бей, вот как все начиналось, с чего появилась именно вот такая идея? Ну, история вопроса, конечно же, очень интересная. Я в свое время, будучи заместителем председателя правительства, курировал спорт и часто взаимодействовал с нашим уважаемым Рустемом Абдуллаевичем Казаковым. Считаю его символом спортивного Крыма. Это один из выдающихся крымских татар, который сумел достичь столь высоких результатов в спорте. И общаясь с ним, каждый раз сталкиваясь с тем, что он ходатайствовал за спорт, особенно за наших борцов. Вот. И в то же время, имея общение по роду деятельности с бизнес-сообществом, оказывая им поддержку, пытался прививать некую культуру, которая бы обеспечивала бы возможность для предпринимателей реализовывать свои проекты, не сталкиваясь с какими-то бюрократическими проволочками, попытками понуждать каким-то нетрадиционным методом продвижения своих проектов, которые противоречат или вступают в противоречие с Уголовным кодексом. Вот. И на каком-то этапе уже предприниматели стали моими единомышленниками вот, под этой идеей поддержки спорта, и используя вот наш флаг, наличие такого именитого спортсмена, как Рустем Ага Казаков, вот, собрались и решили попробовать свои силы и отойти от каких-то ситуативных таких вот реакций на проблемы людей. В основном начиналось как раз-таки со спорта. Вот, и решили, что мы готовы обеспечивать такое взаимодействие между спортивным сообществом, предпринимательским сообществом и органами власти. Благодаря такому симбиозу мы получили такой вот результат. И Аллах шукур, слава Богу, проект живет, активно шагает по Крыму. Вот, следующий шаг у нас буквально в конце февраля. Мы планируем открытие 2 спортзалов. Один спортзал в Белогорске и спортзал в городе Бахчисарае. Ну, о планах мы еще чуть позже поговорим, Руслан Бей. Ну вот сами эти комплексы, спортзалы, что они из себя представляют? Ну, мы знаем, что это модульные конструкции. Ну и, собственно говоря, что предполагает вот этот спортивный комплекс? Что в нем есть? Ну, на самом деле это капитальное строительство, просто используются легко возводимые конструкции, но можно говорить о многофункциональном комплексе, который помимо вот спортивной части включает в себя и сауну, и благоустройство территории. То есть, ну, по сути дела, мы создали условия или постарались создать максимально благоприятные условия, чтобы для наших спортсменов вот, или для нашей молодежи была еще одна точка роста. Вот мы понимаем, что формирует крепость любого народа вот 3 такие составляющие, ипостаси, да, то есть вот это первое морально-нравственное, то есть духовно-нравственное здоровье, это интеллектуальное здоровье и как раз-таки физическое здоровье. Вот 3 составляющих хотелось бы вот собрать воедино. Вы знаете, очень много инициатив мы реализуем и в сфере образования, в сфере вот, морально-нравственного воспитания. В этом большую роль играет наш муфтиат. Вот низкий поклон нашему муфтию, духовному лидеру мусульман Крыма.
потому что действительно большая работа производится. Это и строительство соборной мечети, и, естественно, наконец-то Духовное управление мусульман Крыма получает возможность обрести идеологическое единство, религиозно-идеологическое, которое выражается в том, что мечети находятся в каноническом и юридическом подчинении Духовного управления мусульман Крыма. И в этом отношении ведется сейчас колоссальная работа по тем объектам, которые находятся вне правового поля. Сейчас они легализуются и передаются Духовному управлению мусульман Крыма. А что касается самой программы, конечно же, идея такая, чтобы зайти в каждый населенный пункт. Даже если будь то это самое отдаленное, забытое где-то на какое-то время поселение, даже туда зайти, потому что уверен, что у нас очень талантливая молодежь, и мы действительно имеем в лице таких вот уже именитых спортсменов, как Эмин Сефершаев, звезд уже российского спорта, и знаем, что это номер один в греко-римской борьбе, это сборной России. Это парень, благодаря которому о нас узнали, как о крымских татарах, как о крымчанах, вот, и вплоть до международных площадок. И, конечно же, хотелось бы, чтобы вот те семьи, которые не имеют возможности, исходя из нагрузки на бюджет семьи, отдать своих детей в административные какие-то центры, где более развитая спортивная инфраструктура, чтобы мы спортзалами пришли вот в каждый дом, вот, обеспечив вот такие площадки для спортивных достижений, для роста. И уверен, и в этом у меня большие ожидания, что мы сможем вот на российском спортивном небосклоне занять достойное место. Еще одна точка роста, я об этом неоднократно говорю, для нашей молодежи, чтобы они понимали, что в сфере спорта они могут достигнуть больших высот. Руслан Бей, ну уже второй год реализуется эта программа у нас на полуострове, достаточно активно, успешно, как мы уже и сказали. Ну, какова география размещения вот уже имеющихся спортзалов, где они были открыты на сегодняшний день, где функционируют? На самом деле все происходит по заявительному принципу. Дело в том, что я сейчас стараюсь больше уделять внимание выезду в районы и города. И каждый раз прихожу с какими-то определенными проблемами, с которыми сталкиваются люди. Естественно, есть вопросы, связанные и с установкой детских площадок. Также, в принципе, реализуем за счет внебюджетных средств. Также это благотворительная акция, привлекая предпринимательское сообщество, которое уже, в принципе, от таких вот реализации таких проектов получают на самом деле удовольствие, поэтому я даже в шутку говорю, что это на самом деле искусство добрых дел, которое должно заражать как можно большее количество людей, и дарить добро гораздо приятнее, нежели получать. Вот. И мы уже открыли спортзал, ну, начинали вообще со святая святых, это спортзал, который, или помещение, которое использовалось под спортзал, наверное, правильнее сказать так, потому что была масса проблем, отсутствие элементарных условий, там, душевых, уборной, и поэтому это здание, которое принадлежало спортсменам благодаря передаче его Рустема Абдулаевича, Рустамага, скажем так, вот первый внес вклад вот в этот проект, и мы произвели капитальный ремонт, и исходя из потребностей спортсменов, тренера, то есть тренерского состава, пожеланий самого Рустема Ага, мы действительно произвели вот первый спортзал. Второй спортзал был... Первый в селе Перевальное, да, в селе Перевальном, да. Второй спортзал был это в Судаке, около 300-400 квадратов. Это вот первый спортзал, который имел сауну. Вот, действительно, получается, что мы сумели реализовать вот мечту, которая 30 лет находилась только в воздухе. Ситар Ага – это один из не только талантливых спортсменов, но и человек, который относится к своим воспитанникам как к детям. То есть надо было видеть, сколько там переживаний, сколько внимания было с его стороны. И, конечно же, наконец-то мы дали возможность такую городу Судаку
это многофункциональный спортзал. Третий спортзал – это на Фонтанах. Но здесь я хотел бы поблагодарить, конечно же, и жителей Фонтана, жителей Ахмечети, Симферополя, потому что на каком-то этапе спортзал начал строиться самостоятельно. И здесь мы сумели даже на этапе строительства сплотить вот наших соотечественников, вот тех людей, неравнодушных к спорту, которые понимали, что вот, может быть, соседство спортзала с мечетью, потому что спортзал находится на территории мечети, позволит соединить вот две составляющие уже воедино. Да? То есть это духовно-нравственное воспитание или там моральное здоровье обеспечить и в то же время телесное, да? То есть физическое здоровье. Вот. И, естественно, четвертый спортзал, который мы уже таким новаторским путем пошли, совместили два вида спорта, потому что Каменка отличается еще и наличием большого количества боксеров, причем именитых. Вот. Этот спортзал будет как раз-таки распределяться между боксерами и борцами. Конечно же, в перспективе планируем расширить территорию, потому что, в принципе, предусмотрели помимо малых архитектурных спортивных форм, ну и возможность, оставляя закладные, расширить спортзал, чтобы в будущем разделить вот эти две секции, чтобы у каждой было свое пространство, свое помещение. Это, конечно же, вот те строящиеся спортзалы. Вот, ну, за Каменкой будет следовать, как я уже говорил, Белогорск. Там единственное, что помещение подлежит ремонту, то есть передали муниципалы. Вот, конечно, меньше работ, нежели там, где мы строим с нуля, вот как в Каменке и в Судаке, и на Фонтанах. И, конечно же, это в Бахчисарае, в 6-м микрорайоне, недалеко от мечети. Также будет многофункциональный спортзал со всеми вот опциями, о которых я говорил, которые присущи, уже мы наработали в качестве опыта, и пусть это будет хорошей традицией для наших спортсменов. Там уже мы рассчитываем, что будет греко-римская и вольная борьба. В конце февраля мы приглашаем всех вот жителей Бахчисарая, ну и Белогорска, соответственно, на открытие вот этих спортзалов, которые будут давать возможности нашим ребятам тратить свое время с пользой, вот, и достигать спортивных высот. Руслан Бей, ну вот вы начали, в принципе, об этом говорить, продолжим эту тему. Знаем, что вот в новых спортзалах наших спортсменов, будущих, нынешних, тренируют именитые спортсмены, заслуженные деятели спорта, скажем так, да. Ну, благодаря, конечно же, нашим добродетелям появились вот эти вот спортзалы. Вот скажите, насколько отзывчивы, скажем так, наши волонтеры, и можно ли сказать, что на сегодняшний день открытие новых спортзалов является площадкой для объединения нашего многонационального крымского сообщества, именно спортивного? Безусловно, могу отметить, что с каждым разом количество предпринимателей, которые готовы поделиться своим успехом со своими соотечественниками, с крымчанами, становится все больше и больше. Вот я хочу вот ряд примеров привести и уверен, что эти люди войдут в историю, потому что даже после нашего ухода, ну, рано или поздно все уйдем в мир иной, кто-то раньше, кто-то позже. Вот все эти спортзалы, как символы вот их добрых дел, они будут собирать благодать Всевышнего вокруг этих людей. Вот, хочу сказать, что вот моя поездка в Кировский район, вот в Старый Крым, привела к тому, что вот один из местных предпринимателей, это Искандер Ага Салхат, вот высказал желание построить спортзал для наших соотечественников. Вот, и, конечно же, это радует, это импонирует, что люди откликаются. И я считаю, что у каждого человека есть светлое пятнышко, которое нужно просто разглядеть. И обратите внимание, никто не обращался с просьбой, это полностью его инициатива, и таких предпринимателей становится с каждым разом больше и больше. Дело в том, что предприниматели все вот последние 30 лет находились в заложниках от внешних условий развития, которые заставляли их находить оптимальные формы выживания.
И, конечно же, все вот эти вот нетрадиционные затраты, да, которые ложились в расходную часть, лежали вот таким вот бременем на предпринимательском сообществе. И, конечно же, когда они понимают, что органы власти готовы таких вот социально ориентированных предпринимателей поддерживать, сопровождать, у них возникает вот такой вот порыв что-то сделать доброе, что-то сделать хорошее. И мы ведь не ограничиваемся только спортивными комплексами, строим детские площадки, реагируем там на строительство каких-то дорог временных, да, то есть пусть это не с твердым покрытием, но тем не менее, которые обеспечивают возможность, особенно в местах компактного проживания, добираться до социальной инфраструктуры, до города. И, конечно же, это недопустимо, когда мы, находясь вот в таком болезненном состоянии, четверть века говорим там о единстве, и ничего не сделали для того, чтобы вот это единение, да, ощущал каждый, не только какая-то отдельная группа властимущих, управленцев, либо людей, которые преуспели в экономике. Хотелось бы, чтобы вот эту справедливость можно было разделить вот в качестве такого всеобщего тепла для каждого участника, вот, для каждого члена общества. Потому что когда видят люди, что кто-то нуждается, да, то есть, а кто-то свои вот излишки нерационально расходует, и в то же время, говоря о единстве, ну, это чувствуется некая неискренность. И вот все эти мероприятия, которые позволяют нам реализовать вот такие грандиозные проекты, направлены в первую очередь на то, чтобы вернуть доверие людей друг к другу, к органам власти. Без веры невозможно жить. Поэтому хотелось бы вот разбудить каждого, вот, чтобы не только вот предприниматели, которые присоединяются к реализации этого проекта и дают своим присутствием нам силу, но и чтобы люди понимали, что все-таки не все измеряется рублем, не все измеряется какими-то материальными ценностями. Вот. И вот это доверие как раз-таки дорогого стоит. Спортзалы бесплатные, насколько мы знаем, и ну, это значит, что тренироваться могут как начинающие наши спортсмены, так уже именитые спортсмены. Но вот что интересно, хотелось бы отметить, самые лучшие из них, скажем так, теперь имеют возможность получать стипендию. Вот что это за стипендия, Русланбек, и по какому принципу, скажем так, будут отбираться будущие стипендианты? На самом деле мы понимали, что нам необходим такой вот системный подход, да, чтобы мы не просто, строя спортзалы, оставляли их вот скажем так, в одиночку, да, со всеми проблемами. Мы вот с этими предпринимателями, да, то есть которых я могу уже смело называть единомышленниками, договорились о том, что должен быть некий благотворительный фонд, который бы поддерживал бы или обеспечивал содержание спортзалов и, конечно же, мотивировал бы наших спортсменов, тренерский состав на то, чтобы они могли, не оглядываясь назад, да, то есть не оглядываясь на какие-то экономические обременения, двигаться вперед и заниматься сугубо спортом. Поэтому сегодня уже зарегистрирован благотворительный фонд, одноименный, как и спортивный клуб «Мангуб», который возьмет на себя финансовое обеспечение как спортзалов, так и наших спортсменов талантливых. Вот, это будет в виде стипендии, вот, начальная сумма будет от 10 тысяч. Сейчас разрабатывается порядок, я думаю, мы будем, конечно же, советоваться с тренерским составом. Вот, ориентируемся, конечно же, на мнение нашего олимпийского чемпиона Рустамага Казакова. И хотелось бы, чтобы это было максимально справедливо. А вот эти вот стипендии, они бы выступали бы неким мотиватором для нашей талантливой молодежи. Я думаю, с нашими будущими стипендиантами мы еще наверняка не раз встретимся, также у нас на телеканале. Русланбек, ну вы сказали, что в ближайшем будущем откроются спортзалы также в Бахчисарае, в Белогорске, но я думаю, что на этом проект не завершается. Какие еще планы на 2018 год? Мы только продолжаем, и считаю, что это начало. Вот, двигаемся вперед. Первое, что могу сказать, это готовимся
к всекрымскому турниру по национальной крымской татарской борьбе «Куреш». Вот, первый турнир, я считаю, прошел на славу, на высоком организационном уровне. И, конечно же, цель была популяризировать этот вид спорта. Впервые за всю историю были ценные призы в качестве автомобилей, были денежные призы. Вот. И я помню, как наши и тренера, и спортсмены переживали, что мы еще не готовы, что вот в Российской Федерации очень сильна спортивная школа борьбы. И, конечно же, я, услышав вот эту тревогу, руководствуясь тем, что необходимо нам буквально там 3 года, чтобы проводить открытые чемпионаты, но так, чтобы призы оставались здесь. То есть здесь условия, то есть не в ценности самих призов, а все-таки в том, чтобы победа оставалась за нами, за крымчанами. Вот. И попросил, чтобы в положении вписали норму, которая ограничивает участие людей, которые не имеют крымской прописки или регистрации в Крыму. Вот. Потом следующий этап, что якобы есть ряд легионеров, что они там обладают или являются носителями этой школы. Вот. Тогда я успокоил всех, что не могу заниматься волюнтаризмом, и все-таки надо руководствоваться какими-то категориями справедливости. И могу сегодня отметить, что зря были волнения. Вот у нас на самом деле очень талантливые ребята, и надо было видеть просто удивление тех вот именитых спортсменов, да, то есть которые подходили и к тренерам, и ко мне, говорят, откуда вы взяли этих ребят, которых никто не знает в спортивном сообществе, и вдруг они заняли первые места. Вот, я говорю, правильно смотивировать, и действительно ребята талантливые. Вот, и никто не мог сказать, что кому-то присудили. Вот 2 машины, 2 автомобиля ушло в Кировский район, вот, который сегодня взял, наверное, эстафету, да, то есть можно по праву говорить, что именитые борцы находятся сегодня в Кировском районе. 1 автомобиль ушел в Саки, и 1 автомобиль остался в Симферополе. Вот готовимся к турниру. Думаю, что будут также ценные призы. Мне удалось смотивировать ряд, скажем так, предпринимателей в лице туристической отрасли, то есть тех, кто имеет отношение к туристической отрасли. И один из наших банков, это банк РНКБ, который откликается на все просьбы наши, то есть в том числе и на проведение Хадерлеза. То есть вот мы получили снова как бы результат, то есть всеобщий праздник. И если мы достигли вот основной цели популяризации этого вида спорта, сумели молодежь все-таки сориентировать на то, что нужно вкладывать в себя, имея такие таланты, да, имея такие стартовые возможности, вот, и создаем все условия, чтобы они двигались только вперед. И действительно нам гордо было за то, что мы являемся вот носителями такой вот культуры и спортивной, и национальной, которая позволяет вот нам сегодня гордиться этими ребятами. Так что готовимся к турниру, продолжаем строить спортзалы. Уверен, что мы зайдем еще и в Евпатории в этом году. Планируем также ряд населенных пунктов. Это Старый Крым, Кировский район. Ну и будем двигаться вот по тому графику, по заявительному принципу, как я уже говорил, не обижая никого, но цель дойти до каждого населенного пункта, даже тот, кто находится далеко, и там, где даже, возможно, нету каких-то спортивных кружков. Вот цель покрыть весь Крым, и будем развивать это направление до тех пор, пока мы не получим вот именитых спортсменов и возможность того, чтобы на государственном уровне заговорили о том, что Крым является вот кузницей спортсменов вот в сфере бокса, борьбы, вот эти вот единоборства, может быть, еще какие-то подключатся. То есть вот, хотелось бы получить вот возможность такой вот. Ну, с уверенностью можем говорить, что год будет действительно интересным, даже зрелищным, по вашим словам. Руслан Бей, ну и в заключение нашей беседы, что можете пожелать нашим крымским спортсменам? Ну, в первую очередь верить в себя. У нас очень талантливая молодежь, именитые спортсмены.
И понимая, что, вот, наверное, 30 лет не имея соответствующих условий, конечно же, многие имена ушли в историю. Так и вот эти звезды так и не засияли. Но мы видим, что самородков очень много. Да, я часто привожу пример, что алмаз – это только обычный камень. Да, только после огранки он становится бриллиантом. Вот. И чтобы вот этот камень под названием алмаз не затерялся среди прочих, вот, создавая такую спортивную инфраструктуру, мы ожидаем, что из каждого алмаза обязательно получится бриллиант. И мы сделаем все для этого. А нашим спортсменам, конечно же, чтобы активно вот, занимались спортом, для молодежи, чтобы приобщались к спорту, замысел такой, что вот еще одна точка роста, вот еще одна возможность вот, в спортивном направлении самореализоваться. И каждый, кто в спорте сумеет сформировать или создать свое имя, то есть прославит свою семью, свой род, свой народ, заставит, чтобы Крым звучал далеко за пределами нашего полуострова. Вот поэтому желаю, чтобы каждый вот реализовал свою мечту, вот, а спортсменам, чтобы они оправдали ожидания своих семей, своего народа, вот, Крыма и всей России. Ну, планов и задумок действительно очень много. Русланбей, вам удачи, успехов в реализации всех ваших идей, задумок. Чох сағылны, что посетили нашу студию. Сағылны за интересный, открытый разговор. Разылсын. Урметлі сәржілер, мен хатırlatan, бүгін студиямыздың мұсафыры Русия Федерация Девлет Думасының мебосы Руслан Бальбек олды. Ачықлав программасы бөлелікнен сонына келді. Келечек эфиріміздің мұсафыры Ахмеджит Шермемурет башының муавины Исмет Аблаев олачақ. Бұл себептен хатшырманыз. Ве келечек эфирлерге қадар көрішкенше сауықне қалыңыз.